Тренінг на тему методів переміщення маломобільних груп населення провели для представників автотранспортних підприємств. Привернути увагу до проблем людей з інвалідністю взялися представники громадської організації «Океан добра». Такі тренінги обговорення активісти проводять другий рік поспіль. Їхнє завдання – покращити інфраструктуру міста для вільного пересування маломобільних людей. За словами представників організації, Дніпро зовсім не пристосоване до потреб людей з інвалідністю. Через це вони почувають себе дискриминованими. Назрела такая ситуация, что необходимо также провести и с руководителями департамента транспорта, АТП, чтобы они также понимали задачи, которые мы ставим, понимали принципы универсального дизайна, так как мы защищаем права не только людей с инвалидностью, но еще и всей маломобильной группы населения нашего города. Хотели бы мы, чтобы, ну, может быть, я не знаю, согласятся кто-нибудь из транспортников, сел на коляску и попробовал. Ну, вот тут есть ступеньки, три как раз, они соответствуют трамвайным. Ну, вот как человек себя ощущает в коляске, когда его несут? Еще и люди несут, которые, допустим, не умеют это делать. Когда ты и так уже травмирован, и тут еще твою жизнь, опять же, подвергают опасности.